подъезжаю. Еще с подголовки, где масляный канал, вот здесь сзади. Гонит. Короче, вот демонтировали головку. Вот масляный канал. Все в идеале совпадает. Но отметина говорит о том, что она не прижалась почему-то. И головка новая, причем. Вот эта вот шайбочка вроде сдавилась, металлическая. Должна была прижать. Вот другая прокладка есть. Но тут вот медное колечко. Попробовать ее поставить. Больше вариантов нет. Вот тебе новая головка. Ну и клапана придется скрыть тогда и рассухарить, посмотреть, в чем причина, почему они подкусывают. Итак, фрезернули головку. Короче, получилось у нас, что на 10 соток середина просаженная оказалась. Ну, как бы это не критично, но тем не менее. Вот она отфрезерована. Так, проверяем головку. Фрезернули. Залили в окна бензин. Все. Смотрим. Первый. Сухой. Вот он. Он бежит. Он не держит вообще от слова совсем. Вот он. Вот, смотрите. Вот он бежит. Вот он. Вот бензин стекает. Бежит. Вот. Сухой. Вот этот. Так, слабенько, ну бежит. Вот эти два абсолютно сухие. Вот что должно быть. А эти текут. Придется притирать клапана. Новая головка. 177 тысяч. Вот она. Спешка. Ну, что сделаешь? Надежда умирает последней. Будем добивать. Вот, притерли. Головку, стоит бензин. На всех. Окна сухие. Сейчас все нормально. Отфрезеровано. Готово. Теперь поставим. Итак, подводим итог. Головку мы увезли на фрезеровку. У головки была просадка в 10 соток. Почему она у нас побежала? Прокладка, я одно скажу, была нормальная. Единственное, что еще пришлось сделать, рассухарить клапана. Как видите, мы сняли. Вот. Сейчас все в норме. Рассухаривали быстро, коротко расскажу. Вот бублик подкладывали сюда. Просто тем же ключом. Сюда ударяешь молоток, что взял ключ свечной обычный, вот ударил, резкий удар, они рассухариваются. Также навели, хотел сначала пасту использовать, дедовским способом. 2 камня мелких наждачных друг об друга трешь, с маслом мешаешь, отлично притирается все. Даже это и не стал заморачиваться. Коловоротом мы, намазали фаски вручную, притер. Засухариваем тем же простым методом. Вот резинка, 2 сухаря вставляешь сюда, в посадочное место, ставишь резинку, ставишь ключ сверху. Я использовал вот простой способ. Просто простым нажатием нажали, он у вас запрягается. Все, ничего сложного. Единственное, что хочу сказать, у нас, скажем так, покупатели не защищены. Когда я сказал о дефектах продавцу, он начал отмазываться, сказал, с головкой все нормально, не может быть, головка заводская. Тем не менее, дефекты мы устранили. Сейчас клапана не бегут, ее можно устанавливать. Завтра, надеюсь, после работы соберу это все и установлю, и все-таки запустим двигатель.
Не буду я связываться с этим магазином, тем более он комментарии сразу же закрыл. Вот вам, пожалуйста, данные. Колхоз дело добровольное, у кого будет желание, имейте в виду, что можете нарваться просто на лишние траты денег. Мало того, что вы купили за 177 тысяч головку новую, которую вы должны поставить, вам придется дорабатывать это напильником. В прямом смысле слова. Пишите комментарии, кто что думает. Ну, на этом все. Пока. В головке проблема. Это что-то у них со штангой или с распредвалом. Это раз. А во-вторых, может быть, головку плохо протянули, что масло не идет. Значит, у них могли прокладку головки перепутать. Местами поменять, и масляный канал забился, и в сторону он обьет. Тут надо проверять, смотреть. Ну, в головке вообще никакой проблемы нету. Это чисто что-то с распредвалом или со штангой. Потому что, причем тут головка? Штанга к головке вообще никак не относится у меня. Вот это я нашему мастеру отправил вашу проблему. Вот он мне ничего ответил. И по звуку слышно, что нету компрессии. Они правильно там клапана отрегулировали? И вот это вот надо узнать. Ну, в головке вообще никакой проблемы нету. У нас что, на 10 соток середина просаженная оказалась. Ну, как бы это не критично, но тем не менее. Вот она отфрезерована. Ну, в головке вообще никакой проблемы нет. Первый сухой. Вот он бежит. Он не держит вообще от слова совсем. Вот он. Вот, смотрите. Вот он бежит. Вот он. Вот бензин стекает. Бежит. Вот. Сухой. Вот этот. Так, слабенько, ну бежит. Вот эти два абсолютно сухие. Вот что должно быть. А эти текут. Придется притирать клапана. Новая головка 177 тысяч.